Скрин кинуть, или ты мне не веришь? Не верю. А да, слышь, по нулям играем? Сейчас, погоди, один раз только сыграем. Что там играем? Кидай, сука. Бомж богоюзит, да, в казино? Да, вообще урод. Напиши, за богаюз бывают варды. А потом живе на несвежий госорг. Знаешь, такие шутки бывают в зубах промежутки. Знаешь, да? Играем по нулям, нет? Ну давай один раз сыграем. Если я плюс, то я тебя изнасилую. Еще раз. Боже. Сука, ты мог выиграть. Да. Еще раз выйдет, надо уже там. Да-да-да. Ты, сука! Ха! Че, реально? Да. Дай мне тебе 20 тысяч. Го, кидай. 20 тысяч дай. Кидай. Пока. Ну ладно. Ты мне потом хотя бы немного дашь, когда уже затащишь деньги. Да. Когда? Пока. Я пока слезаю. Он тебя стреляет, он тебя стреляет, он тебя стреляет. Слышь? Стрелять Он не тебя сейчас сольет. А так я ОФК. Он тебя вот выйди из ФК. Играй, играй, играй. А да по нулям сыграем, а потом еще раз с ним сыграешь. Долбёб. А да пошли по нулям. ОПЖБ. Фрапсишь? О, ВВКП загосано. Среди плюс еще. Ой, быстро. У тебя тачка есть? Садись на свою тачку и... Ща. ВВКазик. Ой, этот... Роберто Бёрд, 573, да? Угу. А там видно, как он меня стрелял? Я с самого начала фрапсил, когда только еще в казино зашел. Лол. Ты где? Я в казино выеду. Пиздец, Ты ебашь. без меня уехал, что ли? Да не в казино, а в КПЗ. Едь за мной. У тебя же есть тачка там.